Здравствуйте, представляем вашему вниманию дополнительный аудиоэффект, так называемый звук взлетающего реактивного самолета. Устанавливается по желанию куда хотите. Также используется для отпугивания собак. Значит, работает именно вот так вот. Довольно-таки противный звук, очень высокие тона. Значит, можно запараллелить с задним столбом, и во время торможения будет происходить вот именно такой звук. Можно каким-то образом подключить к газу, и во время набора газа будет происходить такой звук. Там уже как ваша фантазия вам подскажет.